И что вы думаете? Что это просто сидит кот и на вас смотрит? А нет. Это просто кот, который сидит и смотрит на вас в 6 утра и пытается вас разбудить. Вот такими движениями всякими. Ну, конечно, ротяку раздевать. Выспался бы по-человечески. Пошли на кухню. Лапку поднял. Господи. Марсель. Марсель. Ты на кухне хочешь, да? Марсик. Марсюха. Ты на кухне хочешь? Марсик, пойдем. Пойдем. Пойдем кушать. Пойдем, пойдем. Все, помчался.